Дерево сбито битой Вы можете подойти посмотреть. Дерево спилено полтора месяца назад. И спилено из-за того, что э, людям, которые несли охрану в блокпостах, это дерево мешало э, осматривать э, прилегающие зеленки. Кроме того, осколки, которые, которые, которым поражено это дерево, явно указывают, что э, здесь не могла сработать мина Нимон МОН-50, Нимон МОН-100, так как разлет осколков э, характерен для взрыва. По поводу того, что Грады так не бьют, хотелось бы напомнить людям, что у Града есть около 40 наименований боезапаса. Нас обстреливали легкими осколочными зарядами, то есть около 4,5 килограмм тротила. Основное поражающее действие – это осколочное действие. То есть, направление то есть довольно понятно то есть это докучается вот видно по разрыву то есть с какой стороны она летела то есть в какую сторону она стреляла то есть и вот как раз именно эта воронка которая шла и взорвала то есть именно и убила всех которые находились людей вверх жителей в автобусе видно даже по направлению то есть и по осколкам то есть что все что здесь и Но... это никакая не монка по поводу мин, которые здесь установлены. Вот окоп, в котором прятались люди после во время обстрела. То есть он, этот окоп находится на уровне взрыва. То есть ну, ни один нормальный человек не будет устанавливать мину по ходу окопа. Тем более я хочу напомнить, что Мон 50, Мон 90. Это мина направленного действия, которое устанавливается в сторону противника. Устанавливать мину направленного действия на своих бойцов в сторону блокпоста — это, ну я не знаю, это только террористы могут, наверное, потому что они в школе не учили. Да, вот, вот этот человек во время обстрела э, присел за автобусом. Ниже не сапер. У нее другие осколки. Если специалисты знают, то там совсем другое. Я специально его не утягиваю, я потом его вытяну, баночку положу дома, оставлю. Вот. И получается, этот автобус, ну как бы, эти люди за счет этих людей минимальные, минимальные повреждения получили все остальные, кто находились здесь вокруг. Здесь были еще пограничники, контузил одного пограничника. Один наш товарищ, он стоял между этими автобусами синим и желтым. Один осколок его ранил в брюшную полость. Он упал, мы его потом мы его дотянули в блиндаж и оттуда уже со всеми ранеными потому что Наш э, товарищ сориентировался и расправил в этот отоклов, который вы Также вот эти таблички, которые российские каналы, э, с видео в ОБСЕ показывают, что у нас здесь мины. Да, здесь мины есть, но не дальше. Это специально воткнутая табличка, чтобы люди не ходили, не курили просто здесь и не разбредались по территории. Вот. Поэтому это все липа, фейк. И там просто не рассказывать и не захлебнуться в собственном вранье.